Добрый вечер. Хочу. Девочка сентябрь, промокшая, красивая мечта. Девочка сентябрь, чиста, как ранняя листва. Вниз падала так медленно, ранимо, и за собой свет уверенно манила. Да, я упал, ударившись об землю, но через боль я все же ветру верю. Он крутит, крутит, доставляя жалость, а ты так далеко, будто телескоп осталась. А я лечу, кричу, то вспоминая стебель, не понимая, зря тобою бредил. О, девочка сентябрь, зима пришла, и мы не будем рядом. Невеста. Невеста, забытая в днях, такой для меня не останешься. Простодушной улыбкой маня, своим же осколком баранишься. Тревога тебе так прозрачна, она лишь по привычке, не более. Провожу свои дни не мрачно, ни за денежь не сделаешь больно мне. Я лежал лицом снег потухая, ведь тебе пылал непрестанно. Эти бабочки мерзко порхают, повторять я ошибки вновь стану. Нам с тобой в совершенстве удастся тихо, медленно лишь потонуть. Называю тебя я богатством, чтоб долги остальным всем вернуть. Следующее стихотворение по мотивам поэмы Венедикта Ерофеева «Москва петушки». Кто читал, похлопайте. Обычный человек, но с алкоголем проще. Не пропив еще всю жизнь, но с виду стал весь сощи. И не спит никогда, ведь мыслит каждой ночью, где сейчас его сынок и сможет ли помочь ему. Стал ездить раз в неделю к любимой в город, но хватался за бутылку, согревая горло. Но не мог никак понять, успел ли он добраться. Впал как будто в сон от галлюцинаций. Закрутил он миг, уже никак без дозы. Продолжал он лить философские слезы. Так хотелось стать верным другом, мужем, но осталось лишь подъездить крови в лужах.